Ничего страшного. Да, ну ты даешь, сейчас мокрый пойдешь. Снимай все. Пойдешь без трусов и шорт. Нет. Нет. Да. Буду я так. Теплая вода, да, хорошая? А, ничего, я так пойду. Ладно, ничего. Ну, сейчас вы это. Буду я Высох. Ой, я тебя Смотри, ты сейчас, ну вот. Давай, вылази, все, пойдем. Это теплая вода. Это все намокла. Мама, это намокла. Молодец, пойдем, сейчас такая, что ж теперь. Нет. Это. Так пойдешь. Скажешь, обсикалась, обсикалась. Нет. Нет. А как вкусно. Ну пойдем, Василиса, пошли.